кино вообще обладает обаянием таким. И, конечно, будучи еще молодым человеком, просто хотелось попасть в кино. Ну, как бы по молодости каких-то идей нет. Там нравятся фильмы, но ты понимаешь там, что ты еще как бы пуст. И тебе нечем поделиться как режиссеру со зрителями, поэтому вот обаяние кино все-таки существует, и думаешь, ну вот оператором там побыть, художником как бы вот умений не хватает рисовать, там, положим. Сценаристом, ну опять-таки то же самое, надо иметь какой-то опыт или желание чем-то поделиться. А оператор — это вот человек, который вот является соучастником процесса и интересного, творческого, так сказать. И тут, может быть, не так важно твое умение рисовать, писать, а вот научиться строить хорошее изображение вроде бы возможно. Это как бы было ближе по ощущениям. И вот с этого, так сказать, стремления к операторскому мастерству, к этому ремеслу, вот так вот оно... Был такой импульс, так сказать, вот, который потом потихоньку набирал возможности, и в конце концов я поступил на работу на киностудию «Таджикфильм», затем учеба в Авгике, и потом такие, ну, с самого начала, как бы, это были такие счастливые возможности, как бы везение отчасти, да, то, что вот я потихоньку, шаг за шагом, благодаря своим коллегам, людям, которые меня окружали, шел вот к этой профессии. И дальше уже везение, такое удача. Встречи с интересными режиссерами, которые приглашали на работу. И вот так вот складывался мой профессиональный опыт. Потихоньку он формировался. Мира! Болта, не отпускай ее! Мира, я обещал Данаю! Болта, сука, останови! Тройной бош будет! Последний раз! Увидишь! Фарт идет! Я все равно найду тебя! Слышишь? Мира! Ну прости же, Мира! Ты все равно будешь со мной! Я люблю тебя, Мира! Примерами с точки зрения вот обаяния, которое так обладало операторское мастерство, это, конечно, те фильмы, которые приходилось смотреть, которые удавалось смотреть, которые были в прокате, положим, вот их изобразительный ряд этих фильмов, и там самые различные операторы, там можно перечислять их, и Юсов, и Русевский, и Рерберг, в общем, те имена, которые, так сказать, вот отечественных, тогда у нас было единое отечество, так сказать, Советский Союз, это были наши соотечественники, и вот их работы мы видели, и, в общем-то, потихоньку они формировали наш вкус, наши, так сказать, привязанности в изобразительном мастерстве. Уже практическая, так сказать, работа. Зачастую сталкивался с человеком, работ которых ты не видел, и тут уже приобретался опыт совместной работы, подхода к разработке, положим, изобразительного ряда фильма. Я был у них ассистентом, вторым оператором, и вот, конечно, это вот обогащало как бы практический опыт, как добиваться того качественного изображения, как разрабатывать материал, как к нему подходить, как его готовить. И, так сказать, вот это формирует уже опыт чисто операторский такой, ну, как бы твой профессиональный опыт практической реализации тех вопросов, которые стоят перед оператором. Художественного фильма, документального фильма. Ну, если это игровая работа, это естественно, как бы это сама процедура, сам протокол как бы подхода и приглашения оператора на работу над фильмом, он подразумевает знакомство с режиссером, и он делится с тобой своими идеями, своими предположениями, что он хочет снять. Сначала это, так сказать, вербальное такое общение, он в общих словах
рассказывает о той задаче, которая перед ним стоит, и чтобы он хотел получить, затем он знакомит, дает тебе в руки сценарий литературный, и потом начинается работа уже над режиссерским сценарием. Честно говоря, я в своей творческой биографии, если так можно сказать, никогда не встречал законченного литературного сценария. Вот я так, чтобы вот сценарий прочел, и ты загорелся. Всегда присутствует личность режиссера и как бы та идея, ту мысль, ту форму, которую, так сказать, режиссер хочет воплотить. И если ты находишь некоторое соответствие, то ты уже как бы не обращаешь внимания на незаконченность сценария, положим, его некоторую сумбурность, кажущуюся внешнюю схематичность. Мне не повезло, я как бы никогда не участвовал, не работал с режиссерами, которые как бы знали все наперед и как бы предполагали, вот он берется за фильм и знает каждый кадр, который он будет снимать. Это как бы ключевые сцены, конечно, безусловно, они как бы знали, предполагали, но там же начинается еще выбор натуры, выбор актеров, и всегда это трансформируется в своем, так сказать, изначальном замысле, оно трансформируется в зависимости от натуры, эпизода, времени года, места съемки, характера актера, который исполняет эту роль. Всегда идет такое синергическое сотрудничество всего для того, чтобы получить конечный кадр. А в итоге конечный фильм из набора кадров. Была интересная работа с Сайфом Рахимовым. И, честно говоря, это было как кот в мешке. С точки зрения того, что это будет. Как бы не потому, что я не доверял ему как режиссеру, он как бы литератор, вроде бы он пришел на студию, это первая его работа. Он был искушенным кинематографистом, не имевшим практики. И он, благодаря там своему литературному авторитету, характеру, он получил постановку. У него это рождалось как бы вот так специфически, как бы вот он приходил на площадку, не чувствовалось, что он не всегда знает, что он хочет, как он хочет построить эту сцену. Он озадачивал там художников, гримеров, актеров. А сам в это время видно было, что он сам готовится и думает, как это сделать. Не было никакой паники, там, положим, вот у меня, что вот что-то не получится. Я понимал, что сейчас родится, сейчас найдется формула. Потому что была, в принципе, литературная основа. И все-таки в том сценарии, который он написал, было много чувств, описание чувств, эмоций, но как бы вот того изобразительного ряда как бы не так много было. Не так было ясно, как это все экранизировать. Ну и в итоге получилась интересная работа. Она была отмечена на многих фестивалях. Вообще, личность художника, конечно, очень важна, потому что она дает очень много, и его видение, его представление обогащает и твою работу. Он тебе делится своими идеями, делится своими представлениями о кадре, обогащает саму сцену там какими-то деталями, которые составляют суть изображения, там, и, положим, зритель относит это к достоинствам оператора, а на самом деле там очень большая доля работы художника-постановщика. И я бы хотел сказать, вот, например, для меня было откровением
Когда мне в руки попали эскизы к фильму «Летят журавли». Но там все говорили «Летят журавли», Колотозов и Урусевский. Это две фамилии, которые, так сказать, не сходили с уст. И везде, когда вы будете снимать, встретите «Летят журавли», мало кто будет говорит художники-постановщики. А когда я посмотрел эскизы, я увидел, что в эскизах уже весь изобразительный ряд был заложен. И стиль изображения, и вот эта необходимость этой оптики, которая там была, все там было уже. Там художник-постановщик как бы столько дал группе, столько дал фильму, что это несправедливо как бы они умолчать. Ой, меня увлекают очень коммерческие фильмы. Я вот чисто как зритель, детективный жанр. Если мне попадается, я смотрю, очень увлекаюсь. Ну, а такие вот то, что называется авторским кинематографом, если попадается, так сказать, то тоже с удовольствием смотрю. Но это как бы другой интерес, это к авторскому кино, а вот чисто зрительский такой интерес, я благодарный зритель детективного жанра. Мне не повезло, я не работал в жанре приключенческом, но как сопостановщик, как второй оператор, положим, с Юнусом Юсуповым на его работах, там «Случай в аэропорту» и другие его фильмы, так, это приключенческий жанр. Решения, которые должен, так сказать, принять оператор, они сходны и в авторском кино, и в приключенческом жанре. Понимаешь, там как бы, все равно это рутина, операторская рутина, которую, так сказать, надо преодолеть, чтобы добиться кадра. Конечно, там в трюковом жанре, там, в жанре трюковых фильмов, там свои сложности, чтобы там построить трюк, как это решить. Но ты работаешь не один, ты же не сам тянешь эту лямку, там у тебя каскадеры, операторская группа, режиссер. Они на площадке же все помогают оператору. Те фильмы, которые удались, они все были близки. И даже те, которые не удались, они, так сказать, вызывали тоже горькое такое чувство, что очень жалко же, когда очень много сил тратится, и не только твоих личных там, но и там гримеров, актеров, рабочих по сцене. Это же адский труд. Там, положим, работать, особенно в наших климатических условиях, там где-то в пустыне, в полдень, с утра до вечера. И если это не получается, то это очень огорчительно. Там, когда смотришь какую-нибудь работу, которую снимал, и она удачная, и ты так погружаешься, уже позволяешь себе с течением времени смотреть ее как зритель, и так чувствовать ее обаяние уже как зритель, не как профессионал, и там ты не думаешь о том. Там иногда замечаешь свои ошибки, там, положим, где-то у тебя камера дрогнула, где-то что-то попало не то в кадр, а ты этого раньше не замечал. Вот такие досады бывают.
мы живем в условиях дикого капитализма, когда наш рынок принадлежит не нам. Наш кинорынок принадлежит не нам. И в этом вся проблема. Когда есть наш кинорынок, то он дает возможность наряду, положим, с коммерческим кинематографом появляться работам творческим, авторским, то, что мы называем авторским кинематографом. Когда отсутствует как бы целостная система кинематографа, я имею в виду и кинопроизводство, и кинопрокат. Это две лошадки из одной упряжки. И если нет одной из них, то и кинематографа не может быть. Он как бы то, что появляется в виде исключения, это, к сожалению, не дает импульса, материального импульса для появления авторского кинематографа. Ну, я как бы вообще кинематограф как такового в определенном пространстве. С одной стороны, нет кинопроката, да, вот кинотеатры, как бы их единицы остались. Положим, у нас в республике, да, и вообще на всем постсоветском пространстве единицы по отношению к тому количеству кинотеатров, которое было и которое есть на постсоветском пространстве, так, это равно нулю, можно сказать. Потому что это количество кинотеатров, оно не формирует зрителя. И формирует зрителя нечто другое. Интернет, возможности смотреть фильмы, самые интересные. Другое дело, что не всегда есть возможность посмотреть фильм на большом экране. Это существенное различие, так сказать, восприятия фильма на мониторе компьютера и даже на мониторе большого нынешнего телевизора и на экране. Это существенное различие. И, конечно, так обаяние кино, может быть, в меньшей степени, как операторов, так сказать, привлекает, а в операторскую профессию привлекает зрителей. А с точки зрения композиции, кадра, лучше, по-моему, больше возможностей формирования вкуса. Хотя, с другой стороны, конечно, очень много безвкусицы в интернете. И вот если человеку повезет, если у него будут какие-то ориентиры, и он будет смотреть приличные фильмы, хотя бы с точки зрения изображения, где работали хорошие операторы, хорошие постановки, то это сформирует его глаз, его, так сказать, его подход к решению изобразительных вопросов. Каждый фильм хороший, он должен быть, иметь под собой почву. Он тем интересен для зрителя, то, что открывает для зрителя какую-то определенную среду, да, которую, так сказать, он, может быть, не знал, и которая для него интересна. Это вообще, так сказать, одна из тенденций, положим, я знаю, что фестивальная тенденция, она построена на том, чтобы увидеть картину, которая, так сказать, открывает страну, республику, отношения, народ, характеры людей, которые живут там, где режиссер делал этот фильм. Человек снимает фильм о том, что его волнует. У него есть какое-то представление, что-то, его какое-то мировоззрение, он хочет им поделиться. И это составляет суть авторского кино. Конечно, безусловно, его могут волновать и социальные вопросы, и политические в том числе, понимаешь, но
так случается, что какой-то вид искусства вдруг как бы становится не таким популярным. Ну, так вот, например, там, когда появился кинематограф, вроде бы театр потерял своего зрителя. Потом появилось телевидение, вроде бы кинематограф потерял часть своих зрителей. Но между тем они продолжают существовать, жить. Каждое искусство, которое, так сказать, вот, появилось, оно останется и будет жить, и будет существовать, пока есть люди. Ну, а вообще, так сказать, кинематограф – это высокое искусство.